Враги сожгли родную хату, сгубили всю его семью. Куда ж теперь идти солдату? Кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе на перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле травой заросший бугорок. Стоит солдат, и словно комья застряли в горле у него. Сказал солдат: «Встречай, Просковья, героя, мужа своего! Готовь для гостя угощенье, накрой в избе широкий стол. Свой день, свой праздник возвращенье к тебе я праздновать пришел». Никто солдату не ответил, никто его не повстречал, и только теплый летний ветер траву могильную качал. Вздохнул солдат, ремень поправил, раскрыл рюкзак походный свой, бутылку горькую поставил на серый камень гробовой. «Не осуждай меня, Просковья, что я пришел к тебе такой. Хотел я выпить за здоровье, а должен пить за упокой. Сойдутся вновь друзья, подруги, но не сойтись вовеки нам». И пил солдат из медной кружки вино с печалью пополам. Он пил, солдат, слуга народа, и с болью в сердце говорил: «Я шел к тебе 4 года и 3 державы покорил». Хмелел солдат, слеза катилась, слеза несбывшихся надежд, а на груди его светилась медаль за город Будапешт.